Всем привет! Прежде чем мы поговорим про плоскую Землю, хочу рассказать еще одно подтверждение, которое созвучно с каналом «Археологическое открытие». Да, и насчет плоской Земли, я думаю, что вряд ли я стану плоскоземельщиком. Я буду говорить сперва аргументы против. Но потом в конце я скажу сильный довод, который был на том канале, ссылку на который мне дали. Очень сильный довод, он действительно вызвал вопросы. Но сперва про подтверждение. Хетты, их существование подтверждает Библия. Вы можете сколько угодно говорить, что Библия там и история нарисованы, но, кстати, источники Древней Руси подтверждают вот эту дату от сотворения мира. И в 15 веке, в конце 15 века они отпраздновали, отсчитали 7000 год. То есть можете посчитать. То есть дата сотворения мира это примерно 5500 лет до нашей эры. И в Киевской Руси, не, это уже не Киевская, это уже становление Москвы. Там, где Иван IV, после Ивана III, после Василия III. Они там тоже ожидали антихриста, который родится именно в Вавилоне. Пока по археологии я не понимаю, что такого именно с Вавилоном, что там было именно такого дикого, что блудница вавилонская. Но пока что это вопросы. Но хетты, возвращаясь к хеттам, цивилизация, которая была 4000 лет тому назад, их язык уже отсутствует, но их таблички написаны на 8 языках. Их упоминает Ветхий Завет неоднократно, упоминает их деньги, у них монета была меньше, упоминает что-то еще. Я все нюансы сейчас не помню. Потом Иисус Навин и сражение, это вот как раз та территория. А после у царя Соломона 2 наложницы и военнослужащие были с хетскими именами. Так что в подтверждение того, что был такой народ. И у них в их табличках была обнаружена легенда. И тут надо будет как-то обозначать, потому что я имена не помню. В общем, жил да был первый бог, на него напал второй. На второго напал третий, схватил его за ногу и откусил причинное место. А тот рассмеялся и сказал, что ты теперь забеременел от меня, и ты родишь 3 богов. Тот третий испугался и выплюнул, и появились 3 богов, один из которых связан с речкой, второй с громом, у третьего мужское имя, больше ничего не могу сказать. Я пока не копала вглубь этой легенды. Дальше эта история на самом интересном месте обрывается. У древних табличек, у древних таких вот записей есть одна особенность, они могут присутствовать кусочком. Я хочу напомнить, что именно вот так каналы описывает Пацифик. Посейдон, Хор и Сатана. Легенда уточняет присутствие еще 2 богов, вот первый и третий. Первый, на которого напал второй, и третий, который напал на второго. А так-то вообще ни в греческих, ни в египетских легендах невозможно определить четко выраженный Пацифик. Его там так не описывают, но его описывают именно клипофильмы. Я сейчас так печально перебирала папку, где я делала скриншоты. Пора уже чистить, памяти не хватает. Большую часть сгрузила в корзину, и удалить жалко. Я их, может быть, обратно извлеку. Сколько труда было сделано по определению существования второй Луны, по обнаружению кошачьей расы, и еще. Это действительно информация, которая у всех на виду, и которой как бы нет. Кстати, один из участников Пацифика, Посейдон, по моей версии, речка указана,
И может быть он связан с шумерами, потому что им нравилось число 6, а это одна из символик Посейдона. Напомню, другие еще символики: кожи отбеливать, еще символика он полукровка. Он получился от союза, а вот какие расы, не знаю. Может быть одна из генетик либо Атлантида, либо драконы. Вторая может быть люди. Пенни Брэдли считает, что Посейдон – это шумерский бог Энки. У меня пока что такого, чтобы чувство пазла не возникло. Это точная наука. А там у шумеров несколько поколений богов, у них имена и богинь, имена, у них истории, и пока что мне не очевидно, что вот именно он. Но у него есть дополнительное описание. То, что он получился от союза двух рас, и то, что у него с женой что-то вот с женой. Если я не путаю его с каким-то другим богом, то есть там или конфликт, или развод, или ее нету в живых, или что-то такое. Я все это говорю для того, чтобы сказать, что в подтверждение того, что канал, который так мало смотрят, и все слушают там полеты, не знаю, в какие-то другие миры, все слушают вот эти версии, не держа на руках подтверждений. Между тем, реально вот та самая информация именно из этого источника проистекает, но никому не надо. И я захотела перестать это видеть. Вот сейчас было первое Евровидение, которое я просто смотрела. За исключением двух очевидных номеров. Со мной это произошло за некоторое время, за месяцы, но вот я перестала так видеть, как раньше. Не поняла, что с этим делать, не поняла, если ошибаюсь, и нехватка реальных практических подтверждений, конечно, она смущает. Тем не менее, вот сейчас с интересом слушаю историю, реальные подтверждения идут оттуда, они есть. Эта версия Пацифика, эта история обрывается на самом интересном месте. И дальше невозможно видеть, что дальше. Но сама эта схема отношений, единственное, что меня удивило, присутствие первого и третьего бога в этой истории. Буду наблюдать. Может быть, кто-то из них и черный дракон, обнаруженный каналом. История обрывается, ее продолжение мы, видимо, найдем именно опять-таки, клипофильмах. Грустно мне смотреть, листать вот эти все скриншоты, сколько их. По старым следам я уже не успела отснять, и я не стала ловить, точнее, я ловила, это было сложно, это 25-й кадр, где Луна появляется в фильме «Битва титанов». Именно планетами, главными богами обозначен Пацифик. И там белые лежать в связи с каким событием? Они идут на Медузу Горгону, а там показаны ядерные взрывы, следы, котлованы вот эти. Античность, нападение на античность, и напали именно змеи. Ну, то, как я считала тогда. В принципе, каждый человек вот так гуманитарно может посмотреть и что-то описать, и сказать, мне что-то показалось. И каждый увидит свое. Античность, напали змеи, пожары, то есть огонь сверху. Именно античность. А у античности есть сроки. Она была не всегда и не везде. И вот именно после этого сражения вот эта девушка в белом, белая лежать, она погибает. Она погибает, там есть присутствие и Посейдона, и отца вот этого главного героя. И в этот момент на небе впервые показывают Луну. То есть сперва, когда она еще жива, показывают светлую Луну полную на голубоватом небе. А в тот момент, когда она ушла из жизни, показывают затмение Солнца. То есть следующая Луна находит на Солнце. И все, ни до, ни после этого в фильме больше не показывали Луну. Я эти вещи секу. Точнее, тогда я смотрела очень внимательно, но это очень энергозатратно. Ты фактически не смотришь фильм, ты ловишь по кадру и вот так и скриншотишь.
То есть общий контекст, который произошел. Ядерные взрывы, огонь сверху, эпоха античности, и после этого какое-то событие на небе. Да, вот такое я вам рассказала по следам того прошлого, в котором я еще внимательно смотрела по кадру. Сейчас у меня настроение пасмурное. Середина лета приближается. Я ничего сделать не могу, даже для себя. И всем все равно. Никто не смотрит канал. Ну ладно, было как было. Да, про плоскую землю. Кратенько. Я для чего такое вступление сделала с находкой именно у хеттов, легенду у хеттов, чтобы показать, что действительно не просто так снимались клипы-фильмы, или мы живем в логике, где соврать попросту невозможно, вот, например, как реверсы. Или мы живем в такой логике, что оно само так получается, я не знаю. И теперь про плоскую землю. У фараона Эхнатона, тот, который отец Тутанхамона, с его знаменитым шумным захоронением, которое оказалось составным из разных других гробниц. Вот эта вся роскошь, она была не обязательно Тутанхамона. Ну так вот, у Эхнатона фараон с нетипичной внешностью для того времени. У него сферическое солнце. Сферическое. Дальше, когда Илон Маск говорил про покрытие Земли спутниками, там была странная картинка. Я этот скриншот сделала, сейчас я его поискала, где-то я его, видимо, нечаянно удалила. Там был странный скриншот, где Земля, а поверх нее вот эта сеть с спутников с втоптанным одним боком. Как бы вот есть мнение, что у Земли форма не совсем круглая, а есть вот такая выемка. Вот эту выемку показали сеткой, беленькой сеткой поверх планеты. Но я не нашла скриншот. То есть все-таки круглая, но с выемкой. Еще что обнаружить? У догонов и у египтян откуда-то представление о системе Сириус. И те, и другие описывают, каждый по-своему, те представления, которые обнаруживаются только вот в районе 90-х в нашу эпоху. У них, и космосом, честно говоря, вот много объектов древних, которые ориентированы на космос. И есть пирамида, посвященная, направленная на Капеллу, звезда Капелла, но сейчас вот про Сириус. Постройки на Земле, вот эти древние, ориентируются именно на космос. А когда появляется теория плоской Земли, вот эти самые средние века, которые после того, как непонятно, что произошло в первую 1000 лет, она отличается. Вот эти средние века, когда человечество как бы отброшено назад, даже если судить по гигиене, после того, что было, что стало. И тогда появляется плоская Земля. И с ней с другой теорией идет борьба. То есть делайте выводы, что плоская Земля уже тогда была все-таки вбросом. Корпорация «Заговор», мультфильм «Корпорация «Заговор», эту тему как раз высмеивает. Есть серия, 6-я серия 1-го сезона «Моя плоскоземельная свадьба». Посмотрите, это интересная серия. Там, правда, тяжеловатый юмор, кто готов, называется. Там показывается, что вот этот вот папа этой Рейган, забыла, как его зовут, он, чисто развлекаясь, придумывает бредовую теорию, внедряет ее, и потом он сам уже не может плоскоземельщикам доказать, что это был его же вброс. В ролике, который мне дали, можете скинуть туда ссылку еще раз, так чтобы все перешли. Я специально не упоминаю, какой канал и какие каналы, чтобы никому не было вреда. Ни мне, ни тем каналам. Но я в общем опишу теорию, что есть
такое черное пространство, и в нем мы сами сотворили этот мир. Там за пределами этого пространства ничего, там энергия, эфир. Там автор это увидел через астралы. Он сказал, что очень сложно незамыленным умом попасть именно на эти уровни информации. Что там много помех, чтобы пройти к этому уровню. И таким образом уплотняется посередине этой сферы, уплотнение идет, и получается плоская Земля. И на одной поверхности материя собирается, и там все существует, а на другой разбирается, и там ничего нету. Так он это описал. Казалось бы, очередная версия, но что такого и зачем? Но есть один нюанс, один аргумент оказался очень сильным. Очень. Самый главный вообще аргумент у плоскоземельщиков раньше вот для меня был то, что нету путешествий на эту высоту, с которой можно было бы удостовериться. Почему? Что-то скрывают. Но таким же образом можно было бы сказать, что скрывают как раз вмятину на земле. Или что-то еще. То есть тут аргумент как бы на обе стороны. А вот там был аргумент, что смотрите, самолеты как летят, не по прямой линии, а по дуге. Нет смысла, нелогично, это же больше топлива. Но если положить карту на плоскость и провести линию, то тогда получается все логично. И вот этот аргумент меня, честно говоря, обескуражил. Этот довод, на мой взгляд, действительно сильный. Почему самолеты летят по дуге? И вот здесь я так... Но аргумент против. Действительно, ведь континенты легко склеиваются в шарик, если брать очертания. Этот шарик меньше фактического размера сегодняшнего Земли. Это больше в пользу теории расширяющейся Земли, растущей. Она объясняет много чего на спутниках, на других объектах. Трещины, льды, с образованием воды идет этот процесс. Вполне такая теория. И действительно все склеивается в шар, но тут мелькнула мысль, а что если была исконная круглая Земля, поверх нее создали мир, где появилась плоская. Такая мысль мелькнула. То есть какой-то вложенный мир, куда все ушли, куда все отправились, зачем, не знаю. Тот автор сказал, что это сделали мы, но мы забыли. Весь космос через телескоп, он объясняет уплотнениями вот этой энергии загадочной. И говорит, что за пределом вот этого электромагнитного поля мы физически существовать просто не можем. То есть можем существовать в других формах, но только не в той, в которой находимся сейчас, не трехмерно. Поэтому там вот на МКС на самом деле никого нету, потому что это невозможно. Я сама хотела экспериментально, я не совсем фантазер, точнее я вполне так практик. Я хотела проверить сама плоскую Землю по уровню горизонта. То есть, по идее, если Земля плоская, условно бесконечная, большая, то она у тебя как бы на уровне глаз. Если она круглая, то чем выше ты заберешься, тем ниже будет горизонт. Это неизбежно. Но сперва я вышла на улицу и увидела, что разницы даже нету, и даже можно на каком-нибудь этаже стоять. Горизонт примерно перед глазами. Меня поежило. Я так, ой, а что если плоская? Дальше начала считать при том диаметре Земли, который сегодня считается, 12,7 или там сколько? Да, 12,7 километра средний, тысяч километров средний диаметр Земли. Она не везде имеет одинаковое удаление от центра. А при таком диаметре даже самые высокие строения не покажут снижение горизонта. То есть не полкилометра, не километр. Это надо забраться на самую очень высокую гору, чтобы горизонт снизился там на какой-то градус, чуть-чуть буквально.
и визуально это будет неощутимо для зрения. Это будет просто не, ну, ты своими органами восприятия это не определишь. И измерять эти вещи надо именно вот чем-то, какими-то приборами. Мне любопытно, проводил ли кто-нибудь такой эксперимент. Для абсолютного большинства и по многим причинам это недоступно. И для измерения нужны приборы, которые определят горизонт. Вот это единственное могло бы действительно поставить точку, как оно, но если вы что-нибудь слышали о подобном эксперименте, что с вершины горы определить действительно горизонт, он должен быть примерно точным. Там снижение чуть-чуть на 2 градуса, допустим. Если вы что-нибудь знаете о таком эксперименте, то напишите. Сегодня уже даже плоскоземельщики раздробились на много версий, и у них разные там схемы, как. Кто-то говорит, что Земля попросту больше. И это еще не квантовая Вселенная, и это еще не сотовая, а еще есть, какая там еще есть, вложенные миры, сколько вообще теорий нашего мира, не считая классического космоса. У меня сходится так, что космос существует, но это не значит, что я какой-то, знаете, человек с бананами в ушах. Я слышу другие версии, вы видите. У меня пока что сходится, что существует. По указанным причинам, мне кажется, складывается. И все-таки тема с самолетами вызвала вопросы. Короче, надеюсь, вам было интересно и полезно. Пишите комментарии, ставьте лайк и до новых встреч.